Собрать чемодан для кота легко, но главное не забыть самое важное. Первое. Осмотр у ветеринара. Собираем вещи. Мисочки для воды и корма. Конечно, любимый корм, фасованный по порциям. И, конечно, вкусняшка для настроения. Мягкий пледик или лежанка. Любимый лоток. Любимая игрушка, лучше валерьянки. А главное – документы. Пишите нам в директ, и ваш котик поедет спокойно, легально, надежно. Animal Trips, когда все под контролем.